Давайте мы в нее с вами зайдем. Интернет плохо работает. Подождем. Так. Если мы зайдем вот на страничку «Электронные ресурсы», можно видеть учебники 10-11 класс по обновленной программе. Это те учебники, которые мы вам раздали в бумажном носителе. Они все у нас есть в электронном формате. То есть, если забыли дома учебник, вот это такая палочка-выручалочка. Посмотрите, учебники 10-11 класс, вот это учебники 10 класса. Ну что посмотрим, алгебру, да? Как учитель у нас по математике. Спустя 20 лет после Третьей мировой войны последние выжившие люди прячутся на станциях и в туннелях московского метро, самого большого на Земле противоатомного бомбоубежища. Поверхность планеты заражена и непригодна для обитания, и станции становятся последним пристанищем для человека. Они превращаются в независимые города-государства, которые соперничают и воюют друг с другом. Люди не готовы примириться даже перед лицом новой страшной опасности, которая угрожает им всем окончательным истреблением. Артем, 20-летний парень со станции ВДНХ, должен пройти через все метро, чтобы спасти свой единственный дом и все человечество. Значение книги в моей жизни. Книга – это сундук, в котором находится много-много золота. Книга – это поток информации, без которой ты никогда не справишься. С помощью книги ты можешь найти все, что захочешь в этом мире. Первое, о чем ты должен подумать во время учебы, это книга. Любая книга несет нужную информацию, то, что ты хочешь найти. Моя книга – это сплошная большая история. Ведь именно книга способствует показать нам всю ту боль, любовь, настоящую дружбу, братство, которую мы на данный момент могли не увидеть. Говорят, лучше учись на чужих ошибках, чем на своих. И именно книги, они способствуют показать нам то, чего не стоит делать, а что стоит само по себе. Книга нам может рассказать о настоящей дружбе, о настоящей любви и многое разное. Поэтому я считаю, что книга – это сплошной урок для нас, который способствует нас сделать интеллектуальным по-своему. Значение книги в моей жизни. Книга – это источник знаний, информации и воспитания. Книги окружают нас с самого рождения. Дети растут, и вместе с ними растут книги. Поначалу это всякие малютки, в которых есть красочные картинки, загадки и стихотворения. Малыш растет, и вместе с ним растут книги, мы познаем мир. Книги дают нам ответ на 1000 почему. Книга занимает важное место в жизни людей, как прошлого, так и настоящего времени. Мы читаем классику,
учебную литературу. Они помогают нам развиваться, становиться грамотнее, умнее. Благодаря ним мы находим ответы, на которые мы нуждаемся. Давайте же начнем читать книги вместе и станем грамотнее. 너만 잘났어 왜 나를 자꾸 놀려